Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма це вас хвилює. Студії працює Марина Шкарубська. Початок тижня закінчилися вихідні, але в багатьох тривають відпустки, багато хто насолоджується теплотою моря або відпочинком на, на власній присадибній ділянці. І тут нас іноді чекає така, як би. Безпека, яка з'явилася останнім часом, дуже часто ми про неї чуємо, це каракурти. І сьогодні в нашій студії лікар-токсиколог Студзинська Ярослава Васильівна. Доброго дня вам. І сьогодні тема нашої, нашої з вами розмови це каракурти, це укуси каракуртами, і взагалі ми дуже часто чуємо кожне літо про це. Скажіть, будь ласка, це тільки нагнітають обстановку тими розповідями? Чи дійсно ці павуки активізуються і якимось, ну, останні там 5-6 років? дуже часто мы с этим, с этим стыкаемся. На самом деле проблема, которая касается каракурта, она очень серьезная. Почему? Потому что яд каракурта, он в 10-15, то 20 раз токсичнее, чем яд гремучей змеи. Вот. То есть токсичность его очень высокая, токсичность связана с тем, что поражается нервная система. Вот. И с как бы ничего не преувеличивается в данной ситуации. На самом деле это очень серьезно. И э, в прошлом году у нас было 4 случая укуса каракуртов. В этом году уже 4 случая. То есть несмотря на то, что лето еще только как бы в разгаре. А это как раз а вот, пора их активизации? Э, да, э, это как раз пора. Э, активизации, как вы говорите, каракуртов, потому что они высиживают коконы, и эти коконы они откладывают на зиму. Коконы активизуются в апреле, и в июне, в июле уже как бы получается маленький паучок. Вот, угу. то есть июнь, июль, то есть это идет активизация, да, это идет активизация этих членистоногих, которые как бы в этот период размножаются. Они любят жаркую, теплую погоду, сухую, вот. Поэтому наш климат идеально подходит для того, чтобы жить и размножаться в этих условиях. А вот я перепрошу, ну там, роки в 10 15 тому мы не так чули про них, нас... и наш климат им тогда не подходил, или я? Нет, существует такое понятие, что каракурты активизируются приблизительно вот 10-12-25 лет, то есть у них бывают пики, uh -huh. вот, пик размножения и пик как бы активизации их. Вот, то есть, возможно, вот как раз нам эти в лапках больше стыла, да, так, возможно, в эти годы как раз и есть. Вот, то есть, что касается климата, то есть это Херсон, Одесса, Николаев, были случаи даже, ну, Крым, естественно, вот, были случаи укусов в Мариуполе. Вот, ну, со сменой климата пауки могут перемещаться Там, де буде тепліше, туди вони і перепересеться. Ну а поки що в нас тепліше ніж на всій території України, то нам треба знати, де вони взагалі живуть, де їх можемо знайти раптово і на нашу біду. На самом деле можно найти где угодно. Вот, то есть на отдыхе, на даче, на море. Они могут жить в ущельях, в камнях, в норках животных. Также они могут жить в уборочных, во дворах, возле мусора где-то. Вот, то есть сухая, вот, повторяю, сухая как бы местность их как бы привлекает. То есть они находят спокойное как бы расположение и начинают там плести свои свою паутину и откладывать яйца. Вот. Когда у них происходит этот брат, брачный период, э, самка э, как бы самца она э, его э, поедает, вот. Поэтому она называется а, сам, да, атак, да, черная вдовушка. Это да, самое так черная вдова. да. Вот и вот как раз вот в это время это происходит. Если бы она только поедала самца, то нам бы было меньше проблем. А да. так как они еще и кусают людей, то да, проблем, конечно, да. еще больше. Как они выглядят? Это черные пауки, каких размеров? Да, на самом деле, почему акцент идет самка и самец? Потому что самка, она намного больше. То есть ее размеры от 10 до 20 миллиметров, то есть до 2 сантиметров Это тело. Вот. А самец, он может быть 4-7 до 10 миллиметров, Он меньше намного. Вот. И что касается укуса, я немножечко в сторону отойду, то есть э, самцы за счет того, что они меньше, они не могут прокусить кожу ага. человека, да, и поэтому они как бы... Для нас беспечные. Ну, они... Ну, я не знаю, в какой мере. В основном это происходит укусы самки. Вот. Что касается вида, то... Э, могут быть пятнышки на, на, этом, на животике, то есть красного цвета, могут быть с красной каемкой, но в основном это черные пауки, черно-смоленистого, вот такие они пушистенькие, как бархатные. Вот. 8 лапок, то есть ничего особенного нету. Тело у них такое, как пузырек небольшой. Угу. Вот кто видел пауку других видов, то есть крестовики, они тоже так и так же похожи. То есть такой і лапки по бокам. Нічого особливого как бы, в них нету. То есть, отличительной чертой это чертою те, що чорний цвет. Вот. Вот. Тобто, щоб себе унебезпечити, то варто обходити стороною всіх чорних павуків, якщо ви не впевнені взагалі хто це. Ну, я думаю, что да. Вообще любые как бы, пауки, они не совсем приятные на вид, поэтому я думаю, что любых пауков и членистоногих нужно обходить стороной для того, чтобы не попасть в какую-то неприятную историю. А взагалі, как понять, что тебя вкусил каракурт, если ты даже его не видишь? Вот это какие-то вилючья боли, это, что это такое будет? Ну, зачастую так и происходит, что люди, они не видят, кто их укусил. То есть уже по клинике, по тому, как они рассказывают, по болевым ощущениям, мы можем определить, что это действительно был укус каракурта. потому что сам укус это, ну, как укол, как комарик укусил. То есть если То, человек ты его можешь не подумать, что ты просто да. накололся, например, на елку. можно так? подумать да, то есть сам укус, он не болезнен. То есть если бы во время укуса была боль такая, это как бы это не отличительная черта. То есть сам укус не болезненный. После укуса остаются две маленькие точечки. Вот, может быть, э, сначала побледнение идет э, вместе укуса, потом покраснение, может быть, э, это. Потом через 15-20 около вот, где-то до 30 минут начинаются боли боли сначала вместе укуса потом э, зачастую это идет как бы фаланги пальцев рук ног как бы почему потому что люди что-то делают в огороде да вот угу. руками как бы это либо же обувь обувают и происходит тоже укус вот то есть идет боль резкая отдающая в руки в ноги в поясницу в грудную клетку в живот головные боли могут быть чрезмерное потоотделение повышение артериального давления. Линия. могут быть спазм сфинктеров мышц то есть нарушение мочи испускания дефикации вот то есть у этих больных они не мучатся потом наступает как бы полиурическая фаза после того как снижается симптоматика вот кожа может быть бледной красной повышенное потоотделение идет у человека начинается как бы бредовое состояние. А это у нас тает? Пик симптомов наступает в течение двух часов. Угу. То есть где-то 15-30 минут начинаются боли, то есть непонятного характера, локализации, а мигрирующие, да. мигрирующие. То есть э, мигрирующие, это означает, что они по всему телу распространяются, нельзя как бы четко определить. Э, то есть здесь, э, ну, у нас, конечно, такого не было, но в литературе описывают, что могут быть даже э, диагностика ложная. То есть э, это похоже на острый живот. Почему? Потому что лабораторно тоже определяется ликоцитоз, лимфопения, эзен, вот повышение температуры температуры бывает то есть напряженный доскообразный живот за счет спазма мышц идет вот. и как бы описывается литературой то что были как бы ложные оперативные вмешательства uh -huh. вот да дифференцируется также с инфарктами миокарда потому что тоже боль очень резкая похожа на боли в грудной клетке, которые при ишемической бывают, кровоизлияние. Вот, то есть у нас не было таких осложнений, я говорю, то есть описывается. Вот, то есть кровоизлияние нас что на больше всего пугает? Это в нервную систему, это инсульты, э, осложнениями то, тоже э, э, отек легких, вот, которые угрожают жизни. То есть это состояние, которое пограничное и очень опасное. Что касается клиники что можно вам еще рассказать ну, Болевой рассказать. синдром да боль, болевой синдром очень выраженный он не характерный ни для ни для каких других насекомых почему потому что если кусает там диагностику проведем там э, оса либо скорпион либо там, угу. другие насекомые вот то есть еще боль. нам больше знаем, это боль оса во да? время укуса идет угу. да? то есть идет боль во время укуса здесь немножечко по-другому там идет сразу отек и может быть затруднение дыхания, вот, то есть, чем опасен укус осы, это то, что может быть анафилактическая реакция немедленного uh -huh. типа, которая приводит тоже к летальному исходу. Вот. А скажите, пожалуйста, ути, которые были в прошлом году, в этом году уже в каком состоянии до вас попадали люди, и от чему вони как они поняли, що что это сама укускаракурта, или они уже завертались до до і и они що что это укускаракурта? Ну, зачастую нам 90% случаев, как нам всегда рассказывали в институте, это анамнез, то есть то, что мы расспрашиваем у больных: где вы живете, чем, что вы делали, чем вы занимались, при каких обстоятельствах это все случилось. То есть те случаи, которые были в этом году у нас было четыре случая уже три женщины и один военнослужащий широкого лана то есть там тоже палатка была и uh -huh. как бы на поле человек встретил паука вот те которые в домашних условиях то одна женщина это была при одевании тапочек то есть с вечера как бы паук ну в принципе в темное время посылается пожиться да, да, да все пожиться в тапочек. и потом женщина обула почувствовала как бы небольшой укол что при таких встречах с пауком происходит то есть человека обувает там одежду либо же если это в кровати он переворачивается то есть паук паука автоматически раздавливает да то угу. есть нашла она там паука не нашла то есть это то есть все это уже как бы складывается с З клінічної картини і з тією симптоматикою, якою як больниці нам розказують. От, от так, от. Що робити, якщо ти зрозумів, що тебе хтось вкусив, схожий на каракурта перші дії? І що не можна робити? Тому що дехто починає говорити, що тебе або припекти це місце, або обробити чимось, або відсмоктати героїчно яд. Що робити, і що не робити? Дело в том, что я вчера была на дежурстве, и как раз ко мне обращался мужчина. Вот, он принес с собой паука в спичечном коробке закрытый живой. Потому что ему а было форт? жалко нет. Потому что ему было жалко его убивать. Это живое существо. Хотя он панически боится пауков, но убивать тоже не хотел, то есть это была закрытая спичечный коробок э, и в банке с крышкой закрытая, он был герметично там закрытый, это а вот э, что он сказал, то есть прошло, говорит уже практически 5 часов после укуса, я наблюдаю за собой, я смотрю, я уже перечитала все в интернете, э, вот, то есть он, что он сделал, он взял спичечный коробок, как вы говорите, он и прижег место укуса, uh -huh. вот. Oh. В принципе, это считается правильным. То есть не отменяется медицина прижигания во время укуса. Почему? Потому что укус паука, он не глубокий, на полмиллиметра. Поверхневый. Да, так? да, да. Вот. То есть идет практически 0,5 миллиметра в укус, и поэтому как бы проще справиться потом с ранкой, с ожогом, чем лечить. И укус. а что что бывает, когда мы прижигаем место укуса? Там что, оно идет, да, идет инактива, инактивация э, яда. Uh -huh. яда да. вот, то есть он распадается вместе укуса, не успев еще распространиться э, по всему организму как бы доза небольшая, но этого достаточно. Почему? Потому что, как я уже сказала, яд нейротоксичен. Вот, и он поступает по нервным волокнам при синаптической мембране и все распространяется по всему организму. Очень быстро, в течение получаса как бы мы видим уже развернутую клиническую картину. Вот, поэтому в данной ситуации прижигание будет полезным. А, вот что делать, как би щодо інших способів там домашніх условіх. обробка спиртом місця укуса або прикладання якихось. холодных речей, або э, вицмогтвання ядусь. Нет, ну, счёт... здесь как бы в принципе не логично. Я считаю, что это не рационально делать, этого не нужно. Угу. Вот. Что касается э, протирания спирта, то, пожалуйста, спирта можно протирать для дезинфекции, как бы. Ну, хотя это нигде не описано и нигде не рекомендуется. Да, я думаю, что если это происходит на огороде, где-то в рабочей обстановке, это будет в принципе, ни к чему в данной ситуации. Вот. Что касается холода, то может быть в первые минуты, когда только произошел укус, холод можно и прикладывать. Почему? Почему? Потому что идет боль при укусе. Все вот. потом холод не очень хорошо. Почему? Потому что наступает спазм периферических сосудов. Uh -huh. а вот. За счет идет перенаполнение кровью, то есть внутренних органов, и вследствие чего могут возникать внутренние кровоизлияния жизненно важные органы, то есть в том числе нервную систему. Вот. Поэтому в данной ситуации наоборот как бы рекомендуется тепло, тепловые процедуры. Ну, тоже Другая сторона медали, если нет температуры, потому что в такой ситуации тоже может повышаться температура до 38-39 градусов, а злоб, вот отделение. Поэтому э, острый период, э, тепловые процедуры, холод, тепло, это как бы уже откладывается на задний план. Протягом какого часу рекомендуется обратиться к лекарю? Або выплыкать швидку, как нам обеспечить. Понимаете, в чем дело? Клиническая картина разворачивается настолько быстро, вот, то есть, даже если человек не заметил, кто его укусил, что его укусило, где, как он встретился с этим членистоногим, то есть болевой синдром в течение получаса, максимум двух часов, заставить его просто обратить, вызвать скорую, либо же самотеком обратиться в ближайшую больницу. Вот. Я думаю, что в течение двух часов это максимальное время, когда развивается клиника. Вот. И то есть это не важно будет, это с укусом, с болями в животе, там, с подозрением на инфаркт или чем. То есть больной попадет как бы где-то в приемный ага. покой, и где будет уже как бы разбираться и дальше следовать ну, да. известно, что он завернется при, при таких болях не может не завернуться. Не может не звернуться, не может это сто процентов. Вот другие часто это обращаются больные, которые которых укусили пауки так называемый херакантус либо же м -м, виноградный паук. Угу. А вот, он такой угу. маленький. И такой Да, да, он коричневого цвета, коричневый бывает такой с зеленоватым оттенком, желтый разноцветный красивый такой паучок маленькая тельца у него и большие ножки такие угу. вот. тоже он кусается тоже болевой синдром возникает но токсичность его не так высока в принципе эти больные у нас тоже поступают вот не всегда мы их госпитализируем иногда это заканчивается как бы амбулаторное назначение либо же наблюдением в поликлинике по месту жительства вот то есть это не опасно для жизни вот. А укус каракурта самый небезпечный для життя, так? Он критично небезпечный. Да, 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 это укус каракурта, это укус насекомого, который может привести к летальному исходу. Вот. Естественно, как бы это не сто процентов случаев, там есть статистика, где как бы вычисляются все эти подробности, но у нас, у нас не было летальных исходов. То есть в прошлом году как бы все благополучно. Сегодня, в этом году тоже 4 человека выписаны. 15 числа последняя женщина угу. выписана. Тоже все благополучно. На выходных были обращения, но только как бы обычные паучки, либо же неизвестные насекомые. То есть чаще всего больные, они просто не видят, что их укусило. Вот, потому Що это происходит, чи залежить розвиток симптоматики від фізичного стану людини, загального, наприклад, або це хвора людина, або це похилого віку людина, або це просто здорова людина? Чи залежить від цього розвиток симптоматики? Да, Шуетки я думаю, что вопрос сам в себе имеет и ответ, естественно. Почему? Потому что если это молодой здоровый человек без сопутствующей патологии, вот да, токсичность это очень опасно, но у организма есть силы для того, чтобы бороться с этим. Вот. А если же это пожилой человек с сопутствующей патологией? Гипертоническая болезнь, сахарный диабет, какие-нибудь перенесенные в прошлом заболевания. Естественно, это усугубляет э, картину. Почему? Потому что на этом фоне возникают кризы, э, возникают кровоизлияния, э, вот, э, могут быть обострения э, другой сопутствующей патологии, которая может привести э, к летальному исходу. Да. Кольки часу времени трахуем лечение в стационаре, если людина потрапила до вас с укусом корабурта? Uh -huh. И что вы делаете при чем? Uh -huh. Дело в том, что э, нахождение в стационаре это все индивидуально, почему тоже зависит от возраста, от э, организма человека от болевого синдрома, вот, от многих факторов, от того, как поддается лечению заболевания. Вот. В основном это 4-5 дней. Угу. Вот. Ну, неделю максимум. В основном это 4-5 дней. Вот. Были случаи 2-3 дня. Вот. То есть, если болевой синдром уходит сразу, как бы, э, то есть уже на второй-третий день человек чувствует себя нормально, он выписывается домой. Вот, но не всегда просто э, бывает такое, что после второго-третьего дня наступает сыпь, появляется сыпь, э, которая может быть генерализованной по всему телу, вот, после чего там через сутки она начинает светлеть, шелушиться, вот. То есть э, это своего рода тоже такая аллергия как бы реакция идет вот после чего как бы выздоровление немножечко отступает на второй план вот то есть эти больные складывается да то есть они могут неделю-две иногда даже три до месяца чувствовать боли в теле до да, ага. шелушение кожи как бы вот иногда бывает и такое Зрозуміло. Вот да. же давайте еще раз повторимо на устанок те симптомы, які мы почувствуем первыми, если нас вкусив каракурт. Симптомами при укусе это будет первое это боль в месте укуса. Вот боль в месте укуса она очень похожа на укус комарика. Угу. Вот. То есть укол. Комарик, то есть это не специфическая боль. Вот. Боли с места укуса распространяются на руки, ноги, поясницу, живот, грудь. Это сильные боли да, на Это голову сильные столь. опоясывающие боли, которые иногда не купируются обычными обезболивающими препаратами, а требуют введения наркотических анальгетиков. То есть ага. это сильные боли которые э, как бы приравниваются к острому животу да то есть у нас острый живот это показание для оперативного лечения то есть если бывают ложные оперативные вмешательства вот то это как бы очень серьезный показатель сильные опоясывающие боли озноб повышение температуры повышение артериального давления э, потливость э, Ну от, от такі ну, всякому випадку ми, ми хочемо наголосити на тому, що якщо раптом так ви будь-яке таке з, з тих симптомів, названих відчули і почуваєте себе погано взагалі, то звісно, що звертатися. до лекарни безпосередньо або викликати швидко допомогу, тому що діяти на, потрібно якнайшвидше. так? Это однозначно, вот. И что касается еще лечения, то лечение симптоматическое, в основном это обезболивающие препараты, это магнезия, кальция, хлористой кальций. Симптоматическое почему? Потому что по симптомам, в зависимости от того, что преобладает у больного, то и как бы назначается. Вот. И хочу сказать, что противокаракуртной сыворотки нет угу. вот нет ее уже больше пяти лет, 7, лет. Она, ну когда-то она в была в свете и вообще-то да, она существует но считается что делается она из сыворотки лошадей и эта сыворотка является очень как бы аллергичной может вызывать анафилактический шок и как бы опасность от того, что человек умрет от анафилактического шока больше, угу. чем как бы, от болевого синдрома да, при укусе каракурта. Вот. Хотя, ну, я же говорю, что у нас сыворотки нету вот, за время моей работы, то есть 5 лет уже ее точно не было никогда, и летальных исходов у нас тоже не было. Вот. Хотя описывается в литературе, что э, инактивация происходит яда э, практически мгновенно, очень быстро помогает человеку э, Виздоравлюває і дуже хороші ефекти. Так було. само може подіяти вчасне звертання до лікарні да. найближчої. Да. Так, де саме лікарі встановлять, чи це вкусив павук, чи це і симптоми іншої якоїсь хвороби, і обов'язково вам допоможуть. Угу. Дякую вам, Ярослава Васильівна, за те, що сьогодні були з нами, що надали нам таку корисну, трошки жахливу, але корисну інформацію. Думаю, що це унебезпечить життя багатьох людей. У всякому випадку зайвий раз звернутися до лікаря не заважить, якщо ви відчули один з тих симптомів, про які ми сьогодні говорили. З нами сьогодні була Студзинська Ярослава Василівна, лікар-токсиколог. Ще раз дякую, до побачення Добачу. в ефірі і нашим глядачам бажаю, щоб ви були здорові. Нічого не заважило вам відпочивати або. Працювати на своїх присадибних ділянках, що таке карокурт і що з цим робити, ми вам сьогодні розповіли. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. До побачення, до нових зустрічей.